Там, коротше, були проблеми з дисками. Ждав два місяці. І, ну, типу, так просто, щоб мене стояла на паузі. Тож мені так не хочеться. Так що мені другу частину по тепер вона просто кошта! Ой, що це? Що це ще таке? Що це ще таке? О, блин, пацаны. Чапки. Вот Не знаю, ваша было в не. Ну, короче, ось, я вам сейчас моторчик дерну. Оп, все. Все, мы дернули моторчик. Оп. Хорошенький мотор. Так что... Сейчас попробуем их похасанать. Они приехали в ночью. Я ездил на такси и забирал. И вот сюда вот... Ой, приехал. Может, я буду убрать вот эти, типа... Оп. Об... Дисочки уже трешки вид от... Ну, короче, отбелены. Но все равно цветный белый. Оп, Ну, машины грязные. Да, так ну, что... Апсюда вот, вот так вот. вот. Ну, ну, мне пофиг. По так, я себе там по дороге на такси тоже взял чайник, так что сейчас я... прости, прости, прости. А, ah, блин, пацаны не извиняются. Все, давай. Арли Бедерч. Hm, да. Ладно. Ой, салам алейкум, алейкум асалам. ёлки палки Пацаны, короче, короче, короче. Давайте мы сейчас. Короче, ребят, я сейчас уже комендантика буду начинать, если я, может быть, свои девчины проночую. Оп, оп. Вот так вот. Ну, реально. просіть, що тільки через другу частину. Ой, у мене вийшло. ну, до кінця доробити. Ну, просто що два місяці я і так, блін, ждав. Їздив тільки на своєму там крузаке. Ждав этот. Не, ну конечно от. Ой. Що. Uh, що ми? она красивенькая, только мы ну, вот еще сабик надо править вот, кар аудио сюда. вот. Ну, ребят, что я могу сказать по машине, что она реально классная. Будет, кстати, сейчас видео по кар. Ну, можно сейчас. Может, я страшно по простите. Ну, короче, будет видео. Покажу, может, и сейчас будет даже видео. Mm -hmm. дрифт на нашей новенькой семерочке. реально получилось бешено. Ой. Ну так что, ребят, ну с вами был, как всегда, мой сбой. Простите, что в той, в той раз у меня не получилось с вами даже попрощаться. Ну, а с вами был Дик, всегда мой сбой. Всем пока-пока!